уж сколько раз твердили миру, что лесть гнусна, вредна, но только все не впрок, и в сердце льстец всегда отыщет уголок. Вороне где-то Бог послал кусочек сыру, на ель ворона взгромоздясь, позавтракать была, совсем уж собралась, да позадумалась. А сыр во рту держала, на ту беду лиса близёхонько бежала. Вдруг сырный дух лису остановил. Лисица видит сыр, лисицу сыр пленил. Плутовка к дереву на цыпочках подходит, вертит хвостом, с вороны глаз не сводит. И говорит, так сладко, чуть дыша, голубушка, как хороша! Какие перышки, какой носок! И верно, ангельский быть должен голосок. Спой, светик, не стыдись, что ежели сестрица при красоте такой, и петь ты мастерица, ведь ты б у нас была царь-птица. Вещунин из похвал, скружилась голова, от радости в забу дыханье сперла, и на приветливые лисицыны слова ворона каркала во все воронье горло. Сыр выпал, с ним была плутовка такова.